Приветствую вас, дорогие гости и подписчики нашего канала. Для всех любителей криминальных историй наш психологический проект «Про нас» предлагает вашему вниманию криминальные истории с участием нарциссов и психопатов, совершенные против членов своей семьи. Как вовремя распознать этих потенциальных преступников, скрывающихся под маской социально благополучных личностей, чтобы не стать жертвой этих смертельно опасных людей, мы рассказываем на нашем основном канале «Про нас», ссылку на который я дам под этим видео. Также прошу вас не забыть подписаться на наш канал и поставить лайк авансом, так как это позволяет нам снимать чаще и более качественные видео для вас. Вики Робинсон исчезла из своего дома в Кэролвуде 27 июня 1998 года. Парень Вики, Джим Энглард, первым заметил ее пропажу и убедил полицию проверить ее дом. Энглард посчитал ее внезапное исчезновение странным, как и то, что кровать в спальне Вики была не заправлена. Вики не уходила, оставляя кровать незаправленной. Она была очень опрятной и всегда содержала дом в безупречном состоянии. 40-летняя Вики Робинсон работала агентом по недвижимости и была активисткой в своей церкви. По общему мнению, у нее не могло быть врагов в целом мире. Вики всегда была позитивной, жизнерадостной. С ней было просто приятно находиться рядом. Так говорил о ней ее возлюбленный Джим. И если я болела, она была из тех людей, которые говорили: «Позволь мне испечь тебе печенье и принести домашнего куриного супа», сказала ее лучшая подруга Деб Энглард. В июле 1998 года разведенная Робинсон жила в тихом районе Тампы со своими 2 дочерьми-подростками. Супруги Робинсон развелись, когда младшей, Валессе, было 11. Вики Робинсон была 49-летней матерью, вела активную жизнь, и когда она снова стала заниматься своей личной жизнью, ее часто не бывало дома. Позже открылось кое-что более тревожное. Было установлено, что ее фургон пропал без вести, как и дочь Вики, Валесса Робинсон, которой в то время было 15 лет, сказал майор Гэри Терри из офиса шерифа округа Хиллсборо, Флориды. Затем полиция поняла, что имеет дело с пропавшими без вести матерью и дочерью. Банковские спецслужбы обнаружили, что банковская карта Вики Робинсон использовалась, и камеры видеонаблюдения зафиксировали транзакцию. Полиции удалось опознать молодого мужчину, который обналичивал деньги с банкомата с помощью карты Вики Робинсон. Это был Адам Дэвис, которому тогда было 18 лет. Бойфренд ее дочери Валессы. Вместе с ним видели его друга Джона Уиспела. Так начались поиски 2 молодых людей. Но где были Вики и Валесса Робинсон? Родители Вики Робинсон решили, что их держат в заложниках. «Мы думали, что получим записку о выкупе», — сказал отец Вики, Арт Клук. «Все, о чем я могла думать, это, они где-то связали Вики», — делилась Донна Клук. «Мне никогда не приходило в голову, что они причинили ей боль». Однако позже в полицию поступил анонимный звонок. Звонивший утверждал, что Вики Робинсон мертва. Но Валесса, по-видимому, была жива. Все это время служба банка отслеживала местонахождение подростков с помощью банковской карты Вики, но полиция их не замечала. Через 5 дней после исчезновения Вики Робинсон активность на карточке показала, что Валесса и ее бойфренд Дэвис и Уиспел находились в Техасе, путешествуя на запад. По словам шерифа Брюса Уиллана, большая часть неприятностей, с которым он сталкивается в округе Пехас, штат Техас, происходит на межштатной автомагистрали 10. Поэтому в июле 1998 года, когда он услышал, что к нему направляются угонщики машины, он позаботился о том, чтобы быть первым в разыскной операции. Он разыскивал 2 19-летних, укравших фургон в Тампе.
«Опасались непростой игры», — признал шериф Уилсон. Как только подростки заметили шерифа, они поспешили скрыться. «Мы включили сирены», — вспомнил шериф Уилсон. «Было очевидно, что они собираются сбежать. Я сказал своему заместителю, чтобы он начал простреливать им шины, и когда он это сделал, они потеряли контроль над фургоном», — добавил он. Как и ожидалось, Дэвис и Уиспил были в фургоне, как и 15-летняя дочь Вики, Валесса. Нам пришлось выдергивать их из машины. Они не выходили. Через несколько минут шериф Уилсон понял, что Валесса не была заложницей. «Я увидел девушку, которая, судя по всему, играла такую же или даже большую роль, чем два парня», — сказал он. Из дальнейших показаний Мишель Робинсон проблемы с ее сестрой начались в возрасте 11 лет, когда развелись ее родители. «Моя сестра очень тяжело пережила развод. Она сильно изменилась, когда это произошло», — сказала Мишель. После развода Валесса редко виделась со своим отцом, Чаком Робинсоном. Он уехал из штата в поисках новой работы продавца. Валесса была опустошена из-за расставания своих родителей и скучала по отцу, потому что он был ее самым большим сторонником. По словам подруги Валессы, ее мать также редко бывала рядом. Валесса и Мишель вспоминали, как Валесса не вписывалась в школьную среду, как дети плохо к ней относились. В возрасте 12 лет Валессе выпала возможность проводить время с рок-группой, состоявшей из 20-летних мужчин. Именно тогда, по словам девочки, она впервые начала экспериментировать с наркотиками. В 8 классе все стало только хуже. Она начала прогуливать школу и употреблять больше наркотиков. «Кислота была основным, чем мы увлекались. Мы также любили экстази», — рассказывала Валесса. Также она могла отсутствовать дома ночами. «И я не знаю, что Вики могла бы сделать иначе», — объяснил Джим Энглерт, который тоже видел, что Валесса была недисциплинированным ребенком. Затем летом, после 8 класса Валессы, произошло нечто, что, по словам ее отца, могло стать поворотным моментом. Вики Робинсон и Энглерт отправились на 2-недельный семейный отпуск в Мичиган. А когда Валесса отказалась ехать, Вики просто оставила свою маленькую дочь одну. «Я считал, что это было бессовестно. Я думал, что это безумие», — сказал Чак Робинсон. За целых 2 недели Вики ни разу не позвонила, чтобы проведать свою дочь. Валессе было всего 14. После тех каникул, когда Валесса пошла в 9 класс, она встретила 18-летнего Адама Дэвиса. Адам жил на улице, его отца не было в живых, а мать бросила его, когда ему было 2 года. Он бросил среднюю школу и торговал наркотиками. К тому времени, когда Вики поняла, что ее дочь вышла из-под контроля, Дэвис и Валесса испытывали влюбленность, граничащую с одержимостью. «Оглядываясь назад, я понимаю, что у него уже был подавляющий контроль надо мной», — расскажет позже Валесса. Почему ее мать не попыталась прекратить их отношения? Ведь Вики сразу не одобрила Дэвиса по довольно очевидным причинам. Валесса объясняла. Она боялась, что если она вмешается и скажет «ты больше не встречаешься с этим парнем», она думала, что я уйду, и я, вероятно, так бы и сделала. Но Вики Робинсон приняла меры. Не говоря Валессе, она планировала отправить свою дочь на годичную программу для трудных подростков под названием «Ферма степного камня». «И я понятия не имела», — сказала Валесса. «Она никогда не говорила со мной о том, чтобы отправить меня куда-нибудь, кроме дома моего отца». Валесса не хотела разлучаться со своим парнем Адамом Дэвисом. Лагерь забрал бы ее у него, и она боялась, что Вики попытается силой положить конец их отношениям. Излишне говорить, что мать Валессы была недовольна и пыталась заставить дочь разорвать отношения. Однако вместо того, чтобы оставить Адама Дэвиса, молодая пара запланировала кое-что гораздо страшнее. Валесса Робинсон и ее сообщники довольно легкомысленно относились к составлению плана убийства Вики Робинсон. Они встретились в ресторане «Деннис» в ночь убийства. Они встречались без намерения разработать план убийства матери Валессы, но вскоре разговор зашел об этом. И первоначальный план состоял в том, что они пойдут и купят героин.
Они планировали сделать инъекции Вики в надежде вызвать и инсценировать у нее передозировку, которая привела бы к смерти. Позже их попытки заполучить героин той ночью оказались бесплодными, поэтому вместо нее они купили шприц для отбеливателя. В ночь убийства Адам и еще один подросток по имени Джон Уиспел находились под действием ЛСД, когда напали на мать Валессы. Трио пыталось убить женщину несколькими способами, начиная от введения отбеливателя ей в вены. В итоге женщине нанесли несколько ножевых ранений, в результате чего она скончалась. Тело жертвы выбросили в мусорный бак. Троица украла фургон женщины и покинула район Тампа-Бэй во Флориде. Они бежали в Техас с планами в конечном итоге сбежать в Канаду. Они использовали кредитные карты Вики для оплаты гостиничных номеров, еды и татуировок. А дальше последовала уже упомянутая погоня и арест 3 подозреваемых на тот момент в убийстве Вики Робинсон. Хотя Валесса Робинсон изначально взяла на себя вину за убийство своей матери, ей потребовалось всего несколько месяцев одиночества в тюрьме вдали от своего бойфренда Адама Дэвиса, прежде чем она резко изменила свое мнение. В своем признании Валесса заявила, что ударила свою мать ножом в горло, а затем дважды в спину. Позже, когда ее попросили описать ее парня, Адама Дэвиса, Валесса сказала: «Я думаю, что он дьявол». И ее история изменилась. Валесса утверждала, что ее бойфренд Адам Дэвис убил ее мать, когда она была под кайфом от ЛСД в своей спальне. На самом деле, единственное, в чем, по словам Валессы, она виновата, это в том, что не спасла свою мать. И этому у нее не было объяснения. «Я ненавижу себя за то, что не спасла свою маму», — сказала Валесса. «У меня был единственный шанс выручить ее, но я этого не сделала». Все, кто знал Валессу, задавались вопросом, как такой беззаботный и невинный ребенок мог превратиться в неуправляемого подростка. Первоначально и полиция думала, что Валесса не участвовала в жестоком убийстве своей матери. Однако позже выяснилось, что это не так. Выяснилось, что Валесса Робинсон удерживала свою мать, чтобы позволить Адаму Дэвису нанести ей удар в горло шприцем, наполненным отбеливателем. Однако яд подействовал недостаточно быстро, чтобы успокоить Адама и Валессу. Затем Дэвис жестоко зарезал Вики до смерти. Адам Дэвис первоначально признался в нанесении ножевых ранений матери Валессы Робинсон. Дэвис был готов принять удар на себя ради своей девушки, но 2 года спустя, сидя в камере смертников, Дэвис пошел на попятную, заявив, что именно Валесса использовала нож, которым и убили Вики Робинсон. Дэвис сказал, что в ночь убийства он держал Вики удушающим захватом, пока она не потеряла сознание. Он ушел, чтобы найти что-нибудь, чем можно было ее связать, и говорит, что, вернувшись, обнаружил Валессу на кухне, лежащую на своей матери с ножом в руках. Ее руки были в крови. Джон Уиспел, их сообщник и единственный свидетель убийства, утверждал, что не был уверен, кто из них совершил это деяние. Хотя он сказал, что Валесса с таким же успехом могла нанести ей удар ножом, учитывая ее роль в организации убийства. Уиспел сказал, что в какой-то момент Валесса удерживала ноги Вики, одновременно избивая ее по туловищу и крича: «Умри, сука, умри!». В конце концов, трио отправили обратно во Флориду, чтобы они предстали перед судом. Сообщалось, что у Валессы Робинсон были хорошие адвокаты. Лайон Гуди, упоминаемая среди прочих, защищала Уэсли Снайпса в его деле об уклонении от уплаты налогов. Преображение Валессы вышло далеко за рамки простого жеста уважения к залу суда. Одежда, туфли, даже заколки в волосах – во всех деталях она представлялась маленькой девочкой, как описали ее адвокаты присяжным. Этакая Мэри Джейн, как сказали все. Это была нетипичная обувь уже 17-летнего на момент суда подростка, одной ногой стоящего на пороге взрослой жизни. Это было то, что 10-летняя девочка надела бы в церковь. День за днем внешний вид и поведение Валессы в зале суда свидетельствовали о послушании, покорности и невиновности. Она решила не выступать в роли свидетеля и не рассказывать свою историю присяжным, а вместо этого всем своим видом в этой одежде просто свидетельствовала о ней. Защита утверждала:
15-летняя девочка не должна провести всю свою жизнь в тюрьме. В мире есть такое понятие, как второй шанс. Библия доказывает это, и люди ссылаются на Библию, чтобы оправдать почти все в повседневной жизни. Так что ладно, эта 15-летняя девочка сошла с ума, приняв ЛСД, ненавидела свою мать и справилась с этим таким образом, что 1000% девочек-подростков могли бы выбрать. Но мы должны позволить ей вернуть часть своей жизни, потому что второй шанс бывает, и люди могут измениться, верно? Валесса и Джон были приговорены к длительным срокам тюремного заключения. Уиспил был приговорен к 25 годам заключения и изначально должен был выйти на свободу в 2020 году. Валесса была освобождена из исправительного учреждения Хомстед в 2013 году. Адам Дэвис, признавшийся в убийстве матери Валессы, был приговорен к смертной казни. Сообщалось также, что в начале своего пребывания в тюрьме у нее было несколько дисциплинарных взысканий за угрозы, контрабанду и половые акты. Но она также посещала курсы по ремонту автомобилей и формированию характера, преподавала аэробику сокамерницам, изучала диетологию, область, которой она хотела заняться после освобождения, по словам Ди Эн Атон, бывшего адвоката, который оставался рядом с ней. В интервью 2014 года об этом преступлении сообщник Валессы Джон Уиспил казался более чем немного озлобленным. Уиспил передал Дэвису нож в ночь убийства и помог избавиться от тела, но он физически не участвовал в убийстве. Тем не менее, его освобождение из тюрьмы запланировано не ранее 2019 года, тогда как Валесса была освобождена в 2013 году за 7 лет до срока. Уиспил не испытывал сочувствия к Валессе, которую он винит в событиях того вечера и своем пребывании в тюрьме. Он пошел на 25-летнюю сделку о признании вины только по просьбе своей матери найти какой-нибудь способ загладить вину перед памятью миссис Робинсон. Он выразил свой гнев по поводу того, что отбывает более длительный срок, чем человек, организовавший преступление. Он сказал в интервью: «Это была ее мама. Где справедливость?» В июне 2017 года приговор Дэвису был отменен после его ходатайств в соответствии с постановлением по делу Херст против Флориды от 2016 года. Что же сейчас с участниками этой ужасной трагедии? Робинсон, которой сейчас 34 года, вышла из тюрьмы в 2013 году, отбыв 13 лет из 20-летнего заключения по обвинению в убийстве третьей степени. Спустя почти 2 десятилетия после того, как она приняла участие в убийстве своей матери, Валесса Робинсон теперь сама стала матерью, судя по публичным фотографиям, размещенным на ее странице в Facebook. На фотографии своего профиля, датированной концом сентября 2015 года, Робинсон демонстрирует своего новорожденного мальчика. В Facebook Робинсон говорится, что она состоит в отношениях с Хантером Маркаряном. Они живут в Южной Флориде. На странице Маркаряна в Facebook опубликованы фотографии ребенка, играющего со своими ногами в начале этой недели. Друзья пары комментируют фотографии, назвав малыша «милашкой». Адам Дэвис так и остается в камере смертников во Флориде, ожидая исполнения приговора. Джон Уиспил, обвиненный в соучастии в убийстве Вики Робинсон в 1998 году, был освобожден, как подтвердили в Департаменте исправительных учреждений Флориды. Сообщается, что он теперь снова за решеткой в округе Пинелос. После освобождения Уиспил был законопослушным гражданином до апреля 2020 года, когда, по данным полиции города Санкт-Петербурга, в то время он поссорился со своей девушкой. Ссора приняла физический характер, но задержания сначала не было. Затем в июне произошел еще один инцидент с той же жертвой. На этот раз офицеры арестовали Уиспила и предъявили ему обвинение по этому делу в дополнение к делу Робинсон, а также по делу в апреле. Он смог внести залог при условии, что будет держаться подальше от жертвы и будет носить датчик на щиколотке. По словам офицеров, 3 октября он поехал на велосипеде в маникюрный салон, где, как он знал, будет жертва.
В отчете об аресте указано, что он пытался проникнуть в салон, а затем окликнул ее и подъехал к ней в непосредственной близости. На следующий день, по словам офицеров, он поехал на велосипеде в магазин Walmart на 34-й Северной улице в Санкт-Петербурге и снова оказался на расстоянии 100 футов от жертвы, что явилось нарушением запрета на контакты. В обоих случаях браслет Уиспила с датчиком на щиколотке вывел его на место происшествия. Теперь ему грозит 2 пункта обвинения в нарушении досудебного освобождения. Он все еще ожидает суда по обвинению в 2 бытовых инцидентах. Правовая система США часто окажется бессмысленной. Как и в этот раз, она разочаровала многих обозревателей этого дела. Робинсон получила 3-ю степень убийства, потому что ее адвокаты создали ситуацию, в которой ее бойфренд, его друг и мать были взрослыми, а Валесса была ребенком. Они одели ее как 10-летнюю девочку, идущую в церковь. Они обыграли систему. Кажется, именно так устроен юридический мир в наши дни. Может быть, это всегда так работало, и многие до сих пор спорят о справедливости этого приговора. А вы, дорогие подписчики и зрители нашего канала, как считаете, способна ли Валесса вести социальную жизнь нормального человека? Делитесь своим мнением в комментариях. Кто эти страшные люди, совершающие немыслимые преступления, и как вовремя определить, что человек, с которым вы общаетесь, нарцисс или психопат? Как сохранить себе жизнь, когда вам стало понятно, что вы находитесь рядом с такой патологичной личностью? Смотрите информацию на нашем основном канале, ссылка на который стоит под этим видео. Прошу вас не забыть поставить лайк за нашу работу и подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые истории о чудовищных преступлениях, совершенных нарциссами и психопатами.